Ремонт подъездов сегодня можно поставить, пожалуй, в один ряд самых животрепещущих тем, которые волнуют жителей города. Причин тому несколько. Одни до сих пор не знают, какие виды работ должны быть проведены в каждом подъезде. Со стороны других нередко встречаются нарекания о том, что ремонт сделан некачественно. А третьи вовсе путают ремонт подъездов с капремонтом. Первое, на что сразу хочется обратить внимание, это то, что в соответствии с правилами и нормами технической эксплуатации жилищного фонда текущий ремонт подъездов администрация города должна проводить раз в 5 лет. Фонд капитального ремонта к этому не имеет никакого отношения. Как правило, перед началом работ по текущему ремонту проводится собрание с жителями подъезда, где обсуждаются детали ремонта. Есть основные виды работ, которые обязательно должны быть проведены, однако пожелания жителей, по словам коммунальных служб, тоже могут быть учтены. Чаще всего на ремонт одного подъезда отводится от 10 до 14 дней. За это время ремонтная бригада должна покрасить стены, заменить там, где это требуется, напольную плитку, по необходимости поменять оконные блоки и сменить входные и тамбурные двери. Контролировать работу подрядной организации в течение всего времени, пока идет ремонт, должны представители управляющей компании, администрации города, председатель совета дома, если таковой имеется, и представители собственников квартир подъезда, там, где идет ремонт. Это необходимо для того, чтобы вовремя исправить недочеты в работе. Практика показывает, что только благодаря усиленному контролю со всех сторон удается избежать некачественного выполненного ремонта. И, конечно, бдительность не нужно терять во время приемки подъезда. Ответственными в этом вопросе становятся не только представители управляющих компаний, администрации города и собственников квартир с председателем совета дома, но уже и член совета депутатов и сотрудник жилищной инспекции по ТИНАУ. Комиссия в таком составе должна принять решение о приемке подъезда. В настоящее время в городе одновременно идет преображение более 10 подъездов. Стены, окна, потолки, кафель скоро станут новыми и обретут свежий вид. Однако порадует ли обновленный подъезд жителей или нет, вовремя ли закончатся все работы или затянутся на неопределенный срок, зависит не только от подрядной организации, но и от самих жителей. Активность, внимательность и бдительность в этом вопросе лишними не будут.